Вы когда-нибудь замечали, что у китайцев почти нет аптек, но это не мешает им жить долго и без болезней? Вот, к примеру, китайская бабуля. Она разрезает апельсин, разминает его внутри, посыпает солью и ставит на водяную баню. Зачем? Да потому что это старинный способ очистить легкие, облегчить кашель и прогнать простуду. Апельсин вытягивает мокроту, соль убивает бактерии, а пар насыщает организм полезными веществами. Пока мы глотаем таблетки, они лечатся тем, что растет у них под рукой. А самое удивительное – эффект моментальный. Дыхание становится легче, кашель уходит, а тело быстрее восстанавливается.